Новое украшение улицы Садовая. В трехэтажном доме 22 новосела. Ветераны и вдовы фронтовиков. В торжественной обстановке семьям виновников торжества вручили ключи от новых однокомнатных квартир. Дождаться благоустроенного жилья для большинства новоселов – победа. Некоторые уже совсем не могут ходить или передвигаются с трудом. Мы очень ждали, переживали этого дня, готовили этот дом, потому что первоначально не было закреплено и денежных, финансовых средств мы на свой страх и риск вместе с инвестором Рафисом Раисовичем взялись. Начнем строить, деньги потом будут. Вот оно так и получилось. Квартиры сдали под ключ. Внутри обои, двери, паркет, автономное отопление. Вдова ветерана Лидия Антипова признается, когда сообщили о переезде, от счастья поднялось давление. А перед заселением всю ночь не сомкнула глаз. В Ивановке жила в ветхой деревяшке. Удобство во дворе, вода замерзала, а с половодим ее хижину и вовсе затапливала. Все на улице было, все гнилое гниет, я пенсия какая, все деньги собираю, да крыш покрыла, вот мне богатство, я стала богатая. А здесь я уже думаю, я в раю. Мне жить охота. и глаза хоть не видят, можно сказать. Ну, все равно жить охота. Участник Великой Отечественной Алексей Дементьев признается, повезло, что первый этаж место расположения квартиры выбрал со своей легкой руки на жеребьевке. На фронт ушел в 43-м, воевал огнеметчиком, освобождал прибалтийские города. После войны еще два года разминировал поля под Ленинградом. 9 мая 45 -го года мы не туда стреляли, а вверх. Все. Ура, Шари! К дому на Садовой решено пристроить еще один подъезд. Проект позволяет внести изменения. На торцевой части здания как раз нет окон. К концу года адрес должны сменить еще 12 фронтовиков. А всего за время действия программы в Лениногорске обеспечили жильем уже около 300 ветеранов. Наталья Альфия Зиязова, Алексей Незнанов. Новости Юго-Востока. Лениногорск.